Вчера случилась такая ситуация, вечером э, постукали в дверь, открыл папа, э, заш, ну, зашел парень, не представился, э, в руках была ф, рам, фотография в рамке с черной ленточкой, на фото парень был молодой, лет, наверное, 20-21, э, в форме, э, парень, который пришел, сказал, что он собирает деньги на похороны, на похороны этого мальчика, который был на фотографии, сказал, что погибшего зовут стецентка Александр Владимирович, сказал, что он живет на улице Борщева, назвал номер дома, к сожалению, я не запомнила попросил помочь, чем, ему, ну, чем мы можем. Мы, папа порасспрашивал у него, что да как, как зовут родители. Все он говорил, говорил, что папу зовут Стаценко Владимир Анатольевич, по-моему. Рассказал, что парень погиб под Дебальцево, погиб давно их нашли уже только остатки. 20 человек из Черниговской области должны сегодня привезти в Чернигов. Мы дали ему деньги, он сказал, поблагодарил нас, сказал, что в 11 часов на Яцеве будут отпивать мальчика, чтобы мы пришли, ну, как бы попрощались. И ушел. После этого мама созванивалась со знакомой и выяснилось, что в среду он ходил на нашем же районе, только по другим улицам, тоже просил помочь, называл фамилию имя, отчество того же самого мальчика, но улицу другую. Вот так и выяснилось, как бы начали мы догадываться о том, что уже что-то не то. И сегодня утром буквально я шла на учебу и по дороге от дома к остановке видела разбитую рамку, стекло с рамки, ленточку черную, фотографии не было.